Вітаю, ви на каналі TV. Це окрема думка. Наш гість сьогодні Володимир Грановський, політехнолог, який буде висловлювати свою окрему думку стосовно матеріалу, який нас дуже зацікавив сьогодні, ви опублікували на своїй сторінці у Фейсбук. Я мови ригіналу процитую. Його восточний експрес. Будемо двигатися в правильному направленні. Стратегія на діленні Юго-Востока є безсмисленою і безперспективною, А главне вредною і опасною для рускоязичних українців і русських проживаючих на Україні. Після проведення референдуму в Криму, 16 березня, коли історія сучасної України була поділена тепер на до і після всі ці е, розмови про можливий існуючий сценарій того, що Путін не зупиниться і буде рухатися на медкову частину України, лякають власне українців, як і напевне і росіян, тому що я думаю, що на питання однозначне і одностайне на іс іс історичне філософське питання ли руської війни. Ясна річ, що ні, але у який спосіб ви гарантуєте, якщо ви пишете такі речі, е, що це неможливо? Чому ну? Я просто, просто предлагаю думать, как бы, а не пугать людей и не заниматься паникой. Спецоперация в Крыму была построена на двух вещах. Лояльность у крымского населения и особенности географического расположения Крыма. А также наличие, там в этом с трех, официально наличие российских войск. Фактически вся война в Крыму свелась к двум блокпостам, Бронетранспортеру, бронетранспортеру на взлетной полосе в Бельбеке и двум затопленным кораблям, которые не дали выйти украинским кораблям. Все, вся война. И лояльность населения. Вы понимаете, что других таких территорий на Украине не существует. В лояльность населения и в Харькове, то есть в Харьковской области, и в Донецкой существует, но я уверен, что она не превышает, например, 50-40% в агрессивной форме. Этого недостаточно, чтобы вот так вот заходить. А вы также прекрасно, ну, тот любой человек, кто хоть чуть-чуть интересуется историей, воин понимает, что без лояльности населения никакая армия не может удержать территорию. Эффективность военных захватов уже потеряла свою актуальность. Крым стал российской территорией исключительно из-за того, что на протяжении 20 лет он оставался на периферии государственной политики. Крым стал российской территорией, потому что доминировала точка зрения «одна нация, одна мама. Не было национальной политики, не было поликультурной политики, не проводилась работа в отношении национальных меньшинств. А если мы берем Крым, где компактно проживает фактически 90% русскоязычных, ну, по отношению к этой территории должна была быть спецполитика. Ну, играли с татарами. Думали, что татары являются сдерживающей силой для русскоязычного населения. Забыли, что Россия является империей, что в России проживает огромное количество мусульман, также и татар, казанских татар. И в результате, со своей стороны, татары России провели работу по народную, дипломатическую, объяснив, что крымским татарам в России будет... Не хуже. Да, но тут есть существенная разница между крымскими и казанскими татарами, потому что казанские татары, как говорится, любят Татарстан, а крымские татары любят бесконечно Украину. И для них сейчас серьезная проблема. Да, им обещаны эти 20 пресловутых 20% представления в исполнительной власти. Но взамен на что? Взамен на украинский паспорт. И потом, где гарантии, что. нет гарантии. Какие так. гарантии? Нет никаких гарантий. Мало того, где гарантии, что крымчане будут отказываться от украинского но... паспорта. Они не будут. Так это задача для, судьбу ну, для власти украинской. Нужно понимать, что теперь в Крыму может проживать около 50-60 украинских граждан. И в этом смысле нужно формировать при новую уже политику в отношении своих граждан на территории России, где будут компактно проживать граждане Украины. Теперь компактно граждане Украины. Поскольку раньше они были русскоязычные, и смотрели на Россию, а теперь они наши граждане, которые оказались на территории другого государства. И какая политика в отношении Соблюдение Украины? Соблюдение прав наших граждан Абсолютно. на территории. А так. какая политика у нас? Неожиданная большая авария на это вот, на высоковольтных сетях. Вот это политика украинского государства. Вы думаете, есть... вы, вы, вы думаете, что никакой аварии не было? Я что, думаю, что? что нужно было сделать все, чтобы ее не было. Uh -huh. А если в это время она появляется, то хотим мы этого или не, не хотим, но так работают идеологические пропагандистские системы, uh -huh. что они автоматически делают эту аварию частью политики государственной, а именно направленной против жителей Крыма. Это глупо. Это глупое решение. И есть такое понятие преступная халатность. Если вы вот, точно так же, как преступная халатность страны свободы, которые допустили себе право э, бить, давать подзатыльнику по, по Телемонову, превратив события в мировое, угу. так и здесь. Так называемая авария э, на высоковольтных сетях будет, конечно же, будет а это не безначение, настоящее или нет, расценено как целенаправленное действие против крымских граждан. Это нормально? Где это мы так формируем лояльность населения к себе? Это те люди, которые говорят, мы обязательно вернем Крым каким способом? Способом, может, еще на это вот, на водоканале случайно будет оно. Ну да, но это называется, что мы вступили с Россией в такие странные отношения. Это война, но это война, знаете, из цикла. А как посмотреть? Это когда у оптимиста стакан наполовину полон, а у пессимиста наполовину пуст. Мы будем теперь заниматься тем, что мы будем по-разному трактовать какие-то вещи, которые мы будем делать против друг друга. Трактовать по-разному, а пересекая границу Крыма, вам придется пока паспорт теперь а трактуйте это как угодно понимаете вот проблема заключается в том что есть пространство коммуникации где люди есть идеологические цеха мастерские идеологические где люди упражняются в различных формах интерпретации происшедшего а есть реальность и эта реальность такова что если вы завтра захотите поехать в крым вам придется показывать паспорт как будто бы въезжаете в иностранное государство. А то, что вы так не считаете, я. Ну, ну люди ко всему привыкают, как известно. Тут вопрос, тут вопрос в другом, вопрос в будущем, да. И э, Крым э, как территория рано или поздно колесо истории совершит э, с, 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 свой Дай ход, бог. да, и, и э, Украина станет задать себе вопрос. да. Только вопрос, когда мы захотим снова и изд... попытаемся вернуть свои территории. А, Крым абсолютно дотационный регион. А, Готовы ли Россия есть и многие мнения российских журналистов и, и собственно говоря, украинских экспертов, говорят, да, сейчас Россия просто завалит Крым деньгами для того, чтобы показать э, все преимущества жизни в составе Российской Федерации. Есть ли такая вероятность и станет ли так поступать Но Россия? В советском Союзе были такие вот вещи, назывались выставки на, ну, народного достижения народного хозяйства. Они исключены, что Крым могут превратить вот в один из павильонов. Uh -huh. Достижений народного, ну, народного хозяйства, то есть да. общем, эффективной политики российского правительства, не исключено, но. Так, в чомсом, ми хорошо хорошою, що було плохо. Я не понял. Що... ми хочемо без справедливості, але які можливості тепер в Росії і власне, як, якою буде політика України в направленні Криму? Ми поговоримо про це одразу після реклами. Залишайтесь з нами. Володимир Грановський сьогодні висловлює свою окрему точку тут в програмі на каналі Ті в прямому ефірі. Залишайтесь з нами. Ми повертаємося в студію прямого ефіру. Ви на каналі Цівій Володимир Грановський наш гість сьогодні. політтехнолог, голова наглядової ради Агентства гуманітарних технологій. Він висловлює свою окрему думку стосовно а, майбутньої долі е, кримської території. А ми не змогли не звернути увагу на те, що Росія пропонує отримувати мешканцям Криму російські паспорти і е, залишає при цьому о, паспорт громадянина України. Росія не може не знати, що в Україні не вітається подвійне громадянство. Ну, так какое в Росії розрішено подвійного громадянство. Так. Тому вона діє в рамках свого правового поля. Ми ми українці і власть, которая представляє нас, должна исходити з того, що всі ці люди являются гражданами Украины. То есть Россия говорит, хотите оставить украинский паспорт, остав, оставляйте. Но Россия ведь знает, что согласно нашей конституции... мы Не, не можем... конституция, так. а закон о гражданстве. Так. так вот, закон о гражданстве говорит о том, что Украина не, не запрещает второе гражданство, что нельзя это запретить. Так. Она не принимает его внимания. внимание. То есть она считает, что человек, который имеет второй паспорт, она все равно считает его гражданином Украины. Она не считает этого гражданином и не считает необходимым с другой страной который выдала ему паспорт, иметь какие-либо отношения в отношении этого человека. В этом смысле, формально, в соответствии с законодательством Украины, все ну, жители Крыма являются гражданами Украины. И до момента, пока не будут сданы паспорта, украинская политика должна исходить из того, что на территории, оккупированной через референдум, формально-неформально оформлено находится более миллиона граждан Украины и ставить вопросы о защите их прав, о их ответственности, обязанности, об их вообще жизнедеятельности. Мы должны помнить, что от того, насколько мы сейчас проведем свою политику новую, которая будет обеспечить лояльность этих людей в отношении Украины, зависит будущее в этом смысле тех обещаний, которые говорит власть. Если сегодня у нас начнут ломаться сети, водоканалы, дороги, и ТП, и ТД, которые приводят к тому, что сегодня пол Крыма оказалось без света. А я напоминаю, что это значит детские сады, это значит операционные, это значит родильные дома оказались без света. Ну, президент и... Путин, подписывая закон об присоединении Крыма к Российской Федерации, должен понимать, что он должен каким-то образом обеспечить всем необходимым. А, так вот, можно сколько угодно пенять на Обаму, на Путина, можно вспомнить руководство Китая. Сколько угодно можно просить мир защитить нас бедных. Но я бы исходил То есть, из того... Россия оказалась не готова к решению этой да проблемы? Да я... Но ну мы живем в Киеве. Так. И постоянно... Вот мы, понимаете, мы, очень легко осуждать Путина. Он же там. Он, он президент другой страны. У нас есть собственное руководство. Мы обязаны требовать это от своего руководства. Мы имеем право критиковать свое руководство. Критиковать Путина – это бессмысленно. У него есть свои граждане, пусть с ними разбираются. И меня интересует только один вопрос. Если сегодня украинское общество будет поддерживать антинародную политику, экономическую, в отношении собственных граждан в Крыму, мы сделаем невозможным в дальнейшем какое-либо возвращение Крыма в состав Украины. Просто это будет невозможно. И если хотя бы чуть-чуть, мы хотя бы на 5% верим, что Впереди будет, ну, возврат этой территории. Это значит, что мы должны обеспечивать лояльность этих граждан в отношении собственного государства. Мы стали свидетелями того, что политические решения вот так вот в режиме просто прямого эфира принимаются по какой-то совершенно такой театральной киношной драматургии. Да, главное людям объяснить, зачем это делается, аргументируя и вооружившись этим девизом, что мы возвращаем свои исторические территории, да, по сути Крым и исконно русская земля. Владимир Путин с сделал то, что он сделал. Каким аргументом должен, должно вооружиться украинское правительство для того, чтобы попытаться или хотя бы приблизить этот счастливый день, счастливое мгновение, счастливое десятилетие, уж сколько времени может понадобиться на то, чтобы Украина, потому что мы знаем, что история все равно повторяется, как, как ни крути, чтобы Украина вернула Свою землю, считая, что Крым это все-таки украинская территория. Ну, один шаг назад, два шага вперед. Так. Чтобы победить завтра, нужно сегодня сделать этот шаг назад. Потому что если мы дальше будем, не имея сегодня ресурсов никаких: ни информационных, ни административных, ни политических влиять на ситуацию, ни финансовых, так мы просто будем совершать ошибки. Решение о выводе украинских военных из Крыма. Почему только сегодня, почему только теперь это решение было принято? На Совете национальной безопасности и обороны. Почему наши, наши э, граждане там оставались, рискуя своими жизнями, не поздно ли Вы его? меня спрашиваете, так это надо других людей пригласить. Я считаю, что на сегодняшний день наличие наших войск, украинских войск, на территории Крыма создает только зону конфликта. Но напряжения. не означало ли это, что украинские власти на что-то надеялись? Ну, это же, понимаете, надеяться можно ну, в других каких-то ситуациях, ну, но не в таких? Вопросы государственной политики не предполагают ну, сослагательного наклонения. Здесь нужно принимать решение, нести за них ответственность. Тем более, что в данном случае это ответственность за конкретных людей. После проведения референдума, если украинские власти и украинские военные и силовые структуры позволили провести референдум, после него любые действия ведут только ну, к ухудшению конфликтных ситуаций, но уже локальных. Они системно ситуацию не меняют, понимаете? То есть мы допустили то, что крымчане спокойно пришли и проголосовали. И легитимизировали изменения. Все. В 2008 году Украина, как никогда, была близка к возможному сотрудничеству с НАТО. И проводились совместные учения. И украинские военные принимали участие в этих учениях. В одном из интервью Мустафа Джамилёв сказал, что он говорил со своими коллегами в Турции. И Турция сказала, ясно дала понять, что, конечно, мы всей, всей душой поддерживаем вас, но Турция – член НАТО. Мы не можем действовать в одиночку и оказывать вам какую-либо военную поддержку. Если это не будет решением НАТО, если бы мы Украина продвинулась хоть как-нибудь в сотрудничестве с НАТО, э, рискнула бы Россия. Вот если теперь сейчас вернуть свою территорию? Продвинулась в смысле час, была было да. членом. Если да. бы Украина попыталась стать членом НАТО, то я ну, гарантированно мы получили бы раскол страны, гарантированно вот и все. Да, но и если сейчас это будет, угу. вот если сейчас неожиданно кто-то вытащит из табаретку, из таб... ну, табакерки членство НАТО, угу. это означает, что остановить дестабили... ну, процессы дестабилизации угу. на востоке будет невозможно. хорошо, но если мы, мы наблюдаем информационную войну и если в ходе этой информационной войны а участники этих информационных э, боевых действий э, дадут достаточное количество аргументов, чтобы убедить жителей восточной территории в том, что по сути таким образом будет гарантированный безопасности территории, на которой вы живете. С кем у вас есть возможность общаться с людьми напрямую? как бы как медиум или как? Нет, мы у нас есть у нас есть медиа. Не мы это. это не мы удастся, и... потому так, что мы почему? находимся в конкурентной среде, в конкурентной среде. Так. И эту конкурентную среду уже проигрывает ну, информационно-украинская, в этом смысле, машина. Угу. А, на сегодняшний день мы имеем дело медленное, медленное, но позитивные тенденции на объединение. Вот их нужно беречь. Любые действия типа силой, uh -huh. которые нету у нас вот обратите, у нас ее нету. На сегодняшний день у нас у страны нету механизмов силового uh -huh. сценария для того, чтобы привести в порядок, но требовать, ну, чтобы все стояли ну, рядами и слушали кого-то. У нас не прошли выборы президента, еще надо обеспечить их проведение, чтобы они прошли хотя бы, чтобы они не стали э, точкой дестабилизации. Переизбрать парламент по нормальной европейской системе. И в этот момент нужно просто быть очень осторожным в отношении любых крайних заявлений. У нас нет сегодня проблемы в стране, какой-то военной угрозы. Россия не будет, у нее нет для этого оснований, и это объективно с точки зрения даже военного искусства, возводить войска на территорию Юго Востока. За исключением, если будут проводиться специальные акции по типа, избиение Пантелеймонова, типа, вступим в НАТО, типа, еще что-то сделаем, типа, будем сажать, будем, ну, вот все силовые угрожающие mm -hmm. заявления или действия будут приводить к тому, что это будет питательная среда для роста экстремизма и активных действий на отделение. Но если этого кто-то не понимает, тогда я прошу прощения, давайте определимся, кто здесь за что. Володимир Гановский высловляет свою окремую думку в эфире канала ТВ. Мы повернемся сразу после рекламы. Залишайтесь с нами. Володимир Грановський сьогодні в прямому ефірі канал ціве висловлює свою окрему думку. Ми повертаємося в нашу студію і поговоримо тепер про а, ну я все ж таки наполягаю на е, можливому сценарії поновлення довіри до нашого найближчого сусіди, стратегічного партнера, не дивлячись на те, що рейтинг президента Путіна в Росії зростає. Ми е, не важко спрогнозувати, е, який рейтинг буде тепер Путіна тут, навіть серед тих людей, які йому донедавна довіряли серед громадян громадян України. Як думаю, вот это возможность вернуть доверие своего соседа, вы какой способ, это будет сделано? Ну, я абсолютно считаю, что нужно быть реалистом, нужно забыть слово доверие в отношении ну, соседей, просто забыть. Нужно четко формулировать свои интересы и понимать реалистичность их достижения. Вот на сегодняшний день, на сегодняшний день, я говорю про перспективы. У нас есть абсолютно реалистичная задача это построить новую систему, новую систему государственной политики в отношении Юго-Востока, сохранить его, сохранить весь потенциал, сохранить людей и лояльность населения. В этом смысле нам нужно вернуть доверие граждан к власти, которое было полностью уничтожено. Доверие в отношении с Россией нужно пока оставить в стороне. Мы его в ближайшее время не достигнем. Как и не достигнем никаких успехов в отношении Крыма, тем более, если будем дальше ломать высоковольтные сети случайно. Вот и не дай бог, не дай бог, в ближайшие недели что-то произойдет на водоканале. Ну, тут российские власти должны были готовы быть к любым сюрпризам, они Это, приобрели... это наши граждане там, Юля, наши, Хорошо. не российские власти. Хорошо. Поговорим о том, что все-таки вопрос доверия он, он будет актуален в ближайшем будущем, поскольку речь пойдет о цене за российский газ. Вот я ценю предполагаю, что цена российского газа с апреля может вырасти до 500 долларов. Мы получали скидку, да, на российский газ, потому что мы давали свои территории для дислокации Черноморского флота. Ну, здесь нужно определиться просто, честно говоря. Я считаю, что было бы правильно поднять вопрос все-таки о том кредите, который они обещали, 15 миллиардов, из него была часть выплачена. И, и я считаю, и вполне при правильное проведение. Если мы хотим, то есть, если мы хотим получить от них деньги, если хотим получить низкую цену, то мы должны определиться, хотим или не хотим, или не хотим. Тогда бессмысленно обсуждать цену на газ, бессмысленно обсуждать кредиты, инвестиции. Mm -hmm. То есть, если... Но правительство Украины будет говорить о том, что мы отказываемся от каких-либо ну, возможных форм сотрудничества с Россией, а нас интересует только формально. Вот газ получили, какая цена? Ну, значит, цена будет политическая, высокая. Я бы считал, что это глупое поведение. Глупое, у нас нет денег, у нас нет запаса. Деньги, которые будут давать нам Запад, они, во-первых, как вы видите, несоотносимы с этим 15 миллиардами. Во-вторых, они не даются просто в руки. Ведь вопрос, куда они пойдут. И на сегодняшний день вы понимаете прекрасно, что правительство буквально будет реформировать всю социальную сферу, будет повышать тарифы. Откуда у людей будут деньги? На фоне конфликта с Россией. На фоне того, что многие заводы сейчас потеряют рынки сбыта в России. Откуда у людей будут зарплаты, чтобы оплачивать эти новые тарифы? Это прямая ответственность правительства. И на Путина можно сколько угодно кивать. Но мы будем жить в своей стране. Можно даже в Россию не ездить. Но платить-то за газ мы будем здесь. Можно ненавидеть Путина. Но Путин президент России, а нас интересует жизнь на Украине. Соответственно, нужно быть прагматичными, рационалистичными людьми и отдавать себе отчет, с кем мы можем воевать, а с кем не можем, что мы можем себе позволить. И прежде чем вступать в большие геополитические войны, нужно отдавать себе отчет, кто за это заплатит. А давайте вот, смотрите, если вы настраиваете свои страницы в Facebook, Сеня Яценюк вот раз, раз, размещено его в виде обращения, вот позвольте себе одну цитату. «Есть полная и тотальная энергетическая зависимость Украины от Российской Федерации. В том, что россияне поступят так, как они поступили, у меня не было сомнений. Сначала они дали политическую взятку, когда дали скидку на цену в 268 долларов. Эта скидка будет действовать до 1 апреля». Если все-таки Украине выставят вот этот счет, цена на газ 500 долларов, какое будущее ждет Украину? И есть ли возможность каким-то образом договориться? И видит ли российская сторона здесь переговоры? Я уверен, что возможность договориться есть. Так. Уверен. Вопрос ну, состоит в том, что нам придется, к сожалению, придется вести эти переговоры в ситуации ну, неприятной, поскольку ну, речь идет о том, что мы потеряли территорию. И... С другой стороны, с другой стороны, тот факт, что я уверен абсолютно, что если ну, и Россия не демонстрирует, и весь русский народ, и все не демонстрируют свое чувство вины в отношении Украины, но там в глубине души все прекрасно понимают, что произошла процедура отбора. Даже если представить, что она легитимная или полулегитимная, факт остается фактом. И было бы правильно сегодня российской стороне максимально снять эту вину путем, хотя бы путем того, что не повышать цен, продлить скидку на газ. Во-вторых, вернуться к вопросу кредитов. И просто Россия заняла формальную позицию, которая не может сейчас перейти, вернуться обратно. Она ждет из ну, выборов президента. Как только будет избран президент, с этого момента я абсолютно уверен, что начнется нормальные переговоры с Россией, поскольку выхода нет. И никто не заинтересован в обратном. Но имеет ли э, э, смысл говорить о том кандидате, который их может удовлетворить российскую сторону? Потому что, как мы знаем, президент Путин считает все еще легитимным президента Януковича. Пока не избран президент. Абсолютно. Как только будет избран президент, это такая же ситуация, как и в Крыму. Как только пройдут выборы, они легитимизируют любые изменения. Все. Ну, На сегодняшний день мы это правовой казус, это все знают. Угу. Это не Путин так считает, это Конституция так написано. Угу. У нас в Конституции не написано пункта самоустранения, угу. ну, нет такого. Пункта. Как вы себе представляете, если коротко можно, лет через десять отношения между Украиной и Россией, каким вы видите это российско-украинское будущее, есть ли оно? Я считаю, что они никак не изменятся. Все время будут подозрения, все время будет вот это вот перетаскивание канатов и поиск исторической справедливости. Единственное, что я бы сказал, что сейчас мы должны иметь вот эти три пункта. Это, это возврат во возможности кредита, который нам был обещан, цена на газ не должна повышаться. И было бы правильно после избрания президента Украины все-таки вернуть закон, уже бывшего законного президента Януковича на родину. Если бы Россия выдала вот сейчас вот после выборов президента на Украине Януковича, это был бы очень дружественный шаг в отношении украинского народа. Ну а, и не а, подняла ну, бы цены на газ и вернулась бы к возможности кредитования. Ну а вопрос о том, какое будущее у Виктора Федоровича Януковича, это вопрос уже из. Цикл... Будет это... решать честность приведли в украинский суд? Это, это также ну. До этого ми так он убеждал весь мир, що наш суд справедливий. Так, Соответственно, у нього є можливість убедиться в этом самому. Володимир Гарановський, політехнолог, голова наглядової ради Агентства гуманітарних технологій, сьогодні висловив свою окрему думку в прямому ефірі каналу ТВ. Я дякую за довіру до нашого каналу. На все добре. Спасибо. Странно, що...